Масса да, это, это все может быть буквально от маленьких видов спорта, от парашютизма, горных лыж и до валяния, понимаешь, да. Поэтому, естественно, это девочки тест такой очень условный, просто для того, чтобы только для того, чтобы вы пока начали задумываться о том, что вам интересно, это раз. Но способов определения хобби есть много. Да? Вот, допустим, то, что я говорю, написать список увлечений, вспомнить все свои, которые были, проанализировать, или подумать, что еще цепляет. Э, затем, э, я вообще расскажу, это просто есть такой экстремальный способ, э, способ ну, как бы что-то нового для жизни. Кто смотрел фильм, всегда говорит, да, в мантере, да. Кто не смотрел, девочки очень рекомендую, потому что там... Э, как бы сказать, описана полностью такая философия жизни, которая называется быть открытым новым возможностям. Вот это целая философия жизни. И там какой-то скучный клерк банковский, который сходил на семинар, всегда говорит да, в итоге что от в конце фильма получил? Получил кучу новых увлечений, играл на гитаре, учил корейский Он на все отвечал да. Я, это говорю, я на основе этого Могу вам посоветовать такой абсолютно где-то где экстремальный способ нахождения э, своего круга. Можно выделить, допустим, какой-то там второй, а четвертый и вторник месяца, освободить и себе и вечер, и вечер. И на этот э, вечер, например, просто ты себе говоришь, вот там это газета, какой-то интернет-сайт, э, где просто перечень всех мастер-классов в Киеве на этот вечер существует, либо это наш любимый Человек крутит ленту или открывает и говорит, из первых двух мастер-классов я на... Говорю да. да ну, это я себе пытаюсь там дать. Но ну, вдруг первый будет там вообще, ну не то, что там сальса, да, или там кизомба, но будет какой-то там супер совсем Ну, на первое предложение мастер-класс, который будет заявлен, я иду. если человек так занимается, допустим, полгода, хотя бы два раза в месяц, он, будет он обязательно попадет на такое мероприятие, которое его зацепит, куда ему захочется пойти второй раз. Да? То есть просто надо пробовать, потому что Мало времени. Мне меня такое удовольствие, сегодня с вами общаюсь, Я такая любимая тема, я об этом говорю, говорить могу просто бесконечно, о том, как увлечься чем-то, как чем-то что-то новое изучить. Я, ну, массу всего пробовала, я не знаю, я сейчас так посмотрела, потом почитала какие-то научные вещи, не знаю, хорошо это характеризует или может не очень, но мне настолько много всего интересно, и цепляет, ну, конечно, не все. Ну, просто бывают очень интересные технологии, сейчас много материалов, а есть вещи, которые цепляют и одно, и второе. И думаешь, как же тут определиться с чем-то? Особенно вот по нашей главному вопросу, который уже времени на него нет. Как найти время? И времени ну, на него нет. Не, ну почему <laughs> не нет? У наказать? нас еще есть и воды по э, регламенту. Да. Поэтому, девочки, что я вам хочу сказать? Самое главное, конечно, найти свое. Вот это вот самый ключевой момент. Потом вот эти все положительные моменты, это самое, но найти свое. Найти свое. В... Я просто поясню по поводу поиска, потому что я очень смотрю на девочек, которые э, не определились и мне очень хочется помочь. Как еще, э, еще можно проанализировать, что тебе подходит? Но можно пойти от противного. Например, э, у человека западает какое-то качество, потому что он хочет какое-то качество в себе развить. Ну вот, например, э, боевые ненабойства, они развивают не только мышцы, но и какие-то волевые вещи я не знаю, командные виды развивают потребность в общении, удовлетворяют, и человека делают более раскрепощенным. Если он сидит там, допустим, в офисе, мало общается, очень зажат. И как раз с помощью таких видов хобби он может раскрыться с другой стороны. Тогда человек может сидеть себе там делать работу, да, и ему нет времени шутить и там веселиться. А оказывается, когда он начал заниматься, ну, йогой, ну, туризмом, он попадает в свой друг единомышленник, он оказывается веселый, балагур, искрометный. И человек совсем в другую сторону свою выпускает. Поэтому можно в поиске, вот чего тебе не хватает, какого качества. Вот, например, кто-то хочет все-таки в себе развить силу воли, да? А можна поділитися досвідом? От у мене є досвід дві, два підходи. Значить, підходи до одного і того ж самого. А саме мені чоловік подарував колись картину розмальовувати по номеркам. І спочатку значить, це була маленька така картинка. Ну і ясно, що її розмалювали ми всі дружною сім'єю за п'ять хвилин. Отне, ну і ясно, що захотілося ще. І я вже коли поїхала там на Петрівку, вибрала собі чотири картини підряд. Ну не три в тих, а чотири в тих. Я не знаю, як це називається. Кваквадріптіх, мабуть, таке. Чотири картини, і таке дерево росте на, на всі ці чотири картини. І я цих чотири картини знову ж таки там розмалювала за чотири дні. Взагалі, я я просто краса повісила, знайшла місце, знала, де воно все. Думаю, так, треба повищати градус, повищати уровень. Поїхала, значить, Клімта купила картину. Ой, клім А там нереально. Я як почала його малювати, бо боже, на що я це купила? нащо я це почала. І я як поставила цю картину. Разом з цим Мальбертом, який в мене вже я не знаю куди його діти. В мене під ногами це все стоїть. Потім я дізналася, що сам Клімт цю картину малював, не до не домалював і малював її ще чотири роки. Дуже до він малював дружину замовника, з якої він став коханцем. І протягом чотирьох років він її малював цю картину. Відповідно, ніколи було ніколи. Да, да. У да, була в Дама в і золотом», «Дама в От, І ця картина вона досі в мене не завершена, ще чотири роки не пройшло. <в -д 'є> от, але я просто про що? що от, про що це, коли ти от, в одному випадку ти нібито загораєшся, робиш і тобі це подобається, як тільки з'являється складність, да, от складний. Хоп, і все, відкинула. Не моє. Тобто якість сила волі поки для мене це ще не можна. Я навіть те, що я дуже-дуже хочу, я, наприклад, маленькі вішечки вишивала, а зараз я так загорілася, я хочу вишити бісером платье, щоб тут було, хорошо. В українському стилі. Причем я купила очень дорогое. Слышишь, пищу. нормально, да. Майя, ерунда такая мелочь. Я дорогая, дорогая, не начинала, да, вот цена цена такая... такие мне еще даются, там, чайничек такой. Дизайнерское платье Да, а да, можешь... Я захотела дизайнерское платье. И и я купила так. обалденный белый габардин, который там несмываемый, вот этими, оно должно подсвечиваться, с ним, так как краска, то есть орнамент уже на нем есть. Причем он красивый, его можно одеть, эти маки с какими-то да, еще фиолетовыми, какими-то там барбиночками, такие на рукавах, и тут это все красиво. Но к нему идет комплект бисера, который стоит сумасшедших денег. И, и сама эта заготовка, и я думаю, ну такое количество потраченных денег уже меня должно как бы стимулировать, да? И я его вышлю, да. Но я его взяться не могу. И это у меня, знаете, такой, как это, моя высота. Челлендж. Челлендж, да. Потому что я считаю, что я немножко... Э нет, это не а Я, как творческий человек, не всегда помню, я все делаю. У меня очень часто бывает, что я делаю в последний момент шикарно, причем я сама себе придумала целую теорию, что если я буду делать заранее, у меня так не получится. А когда мне поджимают дедлайн времени, понятно, что я делаю у меня шедевр. Поэтому... И два часа Да, дается так, дает прозрение. нормально За ничь выпчатый 800 старинок история философии. поэтому я сейчас думаю, ну уже скоро весна, сенья. А весна придет, уже можно с пиджаком, с жилеткой. Я чувствую, что жилетка у меня в украинском стиле будет раньше. У меня новая технология в Валянии. Так белой шерсти приваливаются куски платков украинских. Меня, знаешь, вот эти вот, когда уголок вырезается, ну, такой, очень красиво. И он, получается, на шерсть посаживается, чуть-чуть как мелко драконируется от того, что шерсть присаживается. И получается Давайте такая красота. Просто круто. Да, да, когда мы уже что-то будем делать руками? Это вам который по три дня делается. Нет, начнем с такого, чтобы понять, как материал себя ведет. Женя, а когда мы начинаем? Уже начинаем. Я я вернусь из Карпа. Так, а теперь, да, перешли мы к моменту того, что как выбрать, понятно, да, что, к сожалению, анкета это просто для того, чтобы была дана, чтобы немножечко задумались, поставили себе этот вопрос, да, что мне интересно. Хотя кто-то ставит и пробует все, и много умеет, и пусть называется горе от ума, да, как бы талантище во всем, а вы про что? Да? Да? И то могу? И то могу? И куда? Всегда красиво, всегда умные хоть разорвись. Я в этом этапе очень долго даже. Я, я сейчас, тут у меня переобладает фелд. Я не знаю, что он меня так зацепил, я его моляю, я присорву эту шерстичку, получаю удовольствие. Подумать про, то анкету, говорю, это для того, чтобы просто задать себе вопрос. Написать перечень, проанализировать список. Попробовать экстремально просто попробовать ходить на разные мастер-классы, которые первые попадают в глаза. Что касается каких-то новых мест, очень из этого же, кстати, фильма рекомендуется такой способ, кто любит путешествовать, это тоже выделить какую-то одну субботу в месяц и за своими либо единомышленниками, либо там с мужем. Приезжаешь на вокзал, берешь билет, который там в двухчасовой езде от Киева в какой-то городок. И вы знаете, проводятся люди, Чем у меня знакомые так делают, проводят чудесные выходные, один, одну субботу, приезжаешь с утра. Всегда есть какая-то достопримечательность, всегда есть какая-то церковь, какая-то краевические музей ходят, фоткаются, что-то покупают и говорят, все, а мы знали, а мы были в каких-то там, знаешь, в попали в шипетовка. Да, Случай. Шепетивка. да. Вот поэтому мы это тоже способ такого экстремального попуска да, себя. Где-то nee, там okay, в музей этих служба в каком-то запреске. Может ты что ввидиш, так, как это сделано, я хочу тобой попробовать эту технологию для себя. Так як все-таки час знаходити? Час, час. Ну тут у нас самое на яке я думала, читала. Все ну, залежить зависит от вида хобби. От вида хобби. Потому что есть хобби, которые легко планируют. Это планируется. Это всевозможные тренировки, это все активные, это все туристические, это все э, огородно рыбалка, собачье. Потому что ты знаешь, когда у тебя выставка, ты знаешь, что есть вещи, которые привязаны вот к таким событиям. Мне кажется, что ты что-то Когда да. тебя директор у тебя ловко человек, ловко. Когда человек увлечен серьезно... У меня есть барышня, которая, как говорила наша Алена Бакова, да, когда ты хочешь найти час для себя, вставай на час раньше. Да? То есть ты поймешь на себе настолько, это по тайм-менеджменту, мне она настолько просто и понятно все тогда объясняла. Если ты способен себя организовать, ложиться нормально сразу после детей, то ты можешь себе позволить встать на час раньше, пока все спят. То есть, у меня любимое время, когда все спят, но, к сожалению, когда все заснули, а не когда я встала на час раньше, я сама, у меня все заснули. И когда я знаю, что Аналогично. И что? Наконец-то можно почитать книжку Куда-то уйдет, и я с утра могу поднимать дольше, когда у меня это будет время. Я тогда достаю свои шуманы заранее, пока они еще не будут спать, чтобы у уже все было готово. Я говорю, Сергей, ложись Я а потом не я не приду. Видите, Саня лег спать, Сашка, сын, все. И у меня тишина в доме. И я давай свое. -то. Жизнь, живая, и такая красота, такое единение с собой, тишина. Да. Знаете, какое самое большое счастье для женщин. Когда все здоровые и все спят. Потому что когда дети все, ты знаешь, где? Что они все дома, они не на голове, и они все прекрасно себя чувствуют, покормлены, все здоровы, все дома и все Вот это, мне кажется, у меня это идея. Не надо уже никого воспитывать, никому рассказывать, что такое хорошо, что такое плохо такое наступает ощущение, когда отступают все бытовые вещи, и когда тебе такое просыпается, ты можешь такое иногда сделать, творческое, нарисовать, сложить, или просто даже написать, просто когда люди выписывают на свои желания. Просто, что ты потом проанализируешь и просто даже свои планы, свои желания. Просто можно сидеть и писать свои желания. А потом прочитайте через пару дней, и ты удивишься, что ты, в принципе, когда ты сам с собой, как ты, как ты вообще мыслишь иначе, чем когда ты это вырвал, тут у тебя кто-то дергает. Подожди, подожди, я тут напишу, у меня планы пишу. Мне кажется, это совсем другая история. Поэтому я вам хочу сказать, к сожалению, такого вот рецепта универсального, знаете, а вот я вам дам рецепт, как найти его для этого время. Время – это все, девочки, зависит от желания. И от правильного, конечно, планирования. Не хочется уходить в эти все темы тайм-менеджмента, но если человек не находит и говорит – очень нравится, но все никак не доступен, время. Тут нужно, конечно, просто в приказном порядке. Заранее ты написал себе – все, у меня среда, день копий, вечер копий, да, вечер. И ты заранее во вторник приготовил еды для семьи. Нашел себе где-то за куток свое место. Архитектор Да, я архитектор. Я такое сделала. И соседи сверху, и снизу, девочки, это вообще цирк, это клоунада. У меня сверху и снизу соседи периодически ко мне заходят. Планировки одинаковые, да, они подо мной. Они заходят, а у них там, где коридор, 2 метра шириной, без толку, у меня дверь. Они такие, боже, Ксения, у тебя какие-то, что за лабиринты? Я говорю, да почему же лабиринты? Все же конструктивно коридор, да? 2 метра шириной, 6 метров длиной. 2 метра шириной коридор. Я не перед этими коридором. Я знаю, что они хотели там сделать... Ну я его что, зачем мне ходить через этот коридор в туалет и другие ураганы? Я сделала через гостиную нормальный проход, его вот так отрубила. С той стороны у меня огромный шкаф, а с этой стороны у меня два, на три, на Бюро. на Понимаешь? -то бутон, -то там тоже, <еж> я там -то <вот> <с Berita> вам вот. вот, короче, девочки, что я вам хочу сказать, что просто нужно планировать жестко. Если есть вещи, которые вам нравятся, и вы чувствуете, что они вам дают вот то вдохновение, то удовольствие, о котором вы говорили, те эмоции, но вы так получилось, что настолько увлекаетесь вот этими вещами и вопросами, что все это не досуг, и если замените, когда у вас вот эти все эффекты, о которых мы говорили, для жизни э, хобби дает, но так получилось, что чем реже им занимаешься, тем складывается ощущение, что оно куда-то отступает. Оно куда-то отодвигается, и так даже постепенно может найти, что ты вроде бы им и же как бы от тебя и не хочется. На самом деле, надо просто в приказном порядке находить себе, выделять вещи. Я же, заранее для этого можно подготовиться. Там, если от вас зависит там, семья, ужин или что-то, Ребята, вот вам все готово, поешьте сами. Давайте вы меня не трогаете, начиная там с 6 вечера до этой сети, и просто уединиться и достать свои материалы, которые они у вас есть. Или просто даже с этого, вот так отошло от этого хобби, что уже как-то просто достать, взять, зайти в тот же интернет и посмотреть, виды работы. А часть у меня есть любимая мастерица, которую я даже уже не, не смотрю на гугловский поезд на общей картинки, потому что я обучаюсь, скажу вам честно. Потому что это очень сложное мастерство, в котором очень много, очень много людей, которые что-то слышат, но дают очень некачественные результаты. Но у меня есть несколько мастериц, которые заграничны, от которых, от которых я работаю, я смотрю, и я просто вначале я получаю эстетическое мастер, потом мне начинает свое даже если да? Я хочу, такое, но в другом цвете, но не так. Но здесь бы я сделала такую же минуту. И я начинаю эти шарики. я смотрю, там шали в виде листьев, в виде цветов. Это все настолько. Поэтому я вам рекомендую, девочки, обязательно себя проанализировать и не откладывать. Это далеко после нашей встречи, потому что это потом эта тема забудется. Обязательно проанализировать свои увлечения, те, что есть, те, что были обязательно этот самый.